Питання настав час підбити підсумки тижня, що минає. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Відбулася перша у цьому році сесія Лисічанської міськради. Уточнювали показники бюджету. Комунальники та журналісти зустрілися за круглим столом. Обговорили нові комунальні тарифи. Храм блаженого матрони Московського набував оновленого вигляду. Тут завершують перший етап розпису стін та стелі. Не тільки про це піде мова у нашому випуску. Залишайтеся з нами. На позачергову сесію депутати Лисичанської міської ради зібралися з вагомого причини, аби місто вчасно розрахувалося за виконані роботи. Були розглянуті і інші питання. Позачергова сесія міської ради пройшла в рекордно короткий термін. По трьох проєктах порядку денного докладав начальник фінансового управління Микола Солодовник. Перше з них про уточнення показників міського бюджету на цей рік. Це практично не внесення змін в 2012 год, а просто ми собі даємо шанс розв'язатися по тим услугам і роботам, які були виконані успішно у кінці 2012, 2012 року, і були гроші навіть на проплату. Ну, як завжди, в кінці місяця декабря. есть определенные проблемы по финансированию. И казначейство просто не смогло профинансировать при наличии денег и при условии выполненных объем работ. В частности, это касается индивидуального отопления. Все вы знаете, что индивидуальное отопление, вся сумма была использована, 100%. И все это сделано но деньги не прополучены, там 693 тысячи. И было то же самое по фонду охраны окружающей среды, тоже услуга провезли из Чехословакии, пылесос, листья, которые собирают осенью, аппарат хороший на прицепе, и не платили, пока не увидели. А увидели, попытались проплатить, казна уже не смогла заплатить. Поэтому в этом году мы тоже ее просто в ту сумму разбиваем и через месяц мы ее подравняем. То есть этим мы даем те поправки, которые в приложении у вас первом, втором и третьем, это просто дает право на проплату тех работ, которые были выполнены в том году. И все. Потом на комиссии бюджетной было рассмотрено и предложено вынести на сессию, утвердить. Для того, чтобы с понедельника мы могли рассчитаться за прошлый год. По проекту номер один, за? Прошу голосовать кто против, принимается. Второй проект – это условия оплаты городского головы и заместителей. Значит, здесь основное, основное то, что в условиях, существующих на сегодня, условий оплаты труда. То есть то, что постановление ЯМИ оговорено, ничего лишнего нету здесь, но мы обязаны ежегодно его принимать. Это тоже было предложено вынести на сессию и утвердить. По проекту номер два нет вопросов? Нет. Вносим на голосование. Кто за то, чтобы проект номер 2, а кто голосовать. Кто против, принимается. Проект номер 3. Ну и проект номер три – это по охране окружающей среды. Здесь вносятся и в мероприятия изменения. То, что 45 тысяч, чтобы заплатить, надо, кроме того, что мы внесли изменения в бюджет, и в саму программу по природоохранной ситуации. Там то же самое, это касается тех 45 тысяч. А решение нужно для казначейства, для проплаты, чисто технически. По четвертому питанню порядку денного про зменшення земельного податку для комунальних підприємств рішення не приймалося через те, що у членів профільної депутатської комісії виникли розбіжності. Розгляд проекту перенесли на чергову сесію, яка відбудеться 22 січня. Влітку поточного року президент України дав доручення кабінету міністрів розробити єдиний підхід до формування тарифів на житлово-комунальні послуги. З урядових кабінетів вийшла відповідна постанова. На місцях її вивчили і розробили пропозиції щодо нових комунальних тарифів, яких обраховано за урядовою методою. Лисичанські жеки виконали розрахунок економічно обґрунтованих тарифів на послуги з обслуговування будинків та прибудинкових територій. Їх оприлюднили у міській газеті, щоб мешканці ознайомились с тарифами та подали комунальникам свої пропозиції та зауваження. 16 січня закінчується термін обговорення нових тарифів на комунальні послуги. Як самі тарифи, так і їхні складові по кожному будинку та кожному ЖЕКу лисичани мали змогу вивчити досконально. Місяць тому їх було оприлюднено у міській газеті. Відгуки громади збирали журналісти та фахівці управління житлово-комунального господарства. Днями вони зібралися разом, щоб підбити підсумки. Розрахунки лисичанських житлово-комунальних контор викликали чимало местям за Зокрема, чому будинки одного и того жеку мають ризный тариф. Если двухэтажный дом, вот сейчас мы собираем где-то 400 гривен с двухэтажного дома. С девятиэтажного мы собираем до 5, там, ну до 6 гривен, в зависимости от количества подъездов. То вы сами понимаете, на какую сумму можно что сделать. Что мы для двухэтажного 400 гривен сделаем? Минус налоги, mm -hmm. минус все то, что положено. Электроэнергия. И там останется всего ничего. Понимаете? А народ требует услугу, ну дай мне и крышу отремонтирую, и подъезд. И поэтому мы объясняем, что мы это не в То в есть на ту суму, допустим, на ті ж 600 гривень, которые в следующем году ми кришу перекроємо. Потому что на 100 гривен ми кришу не покроємо, сами согласны со мной. Поэтому получается у нас тут такой процесс, что мы за счет дев'яти тех же делаем ми то двох двухэтажкам. Частина громадян твердить, комунальники виконують послуги вкрай незадовільно, а іноді взагалі не виконують. лист до редакции. Я процитирую письмо. Это от жителей дома номер 150 по проспекту Ленина. В перечне по оказанию услуг указаны работы, которые никогда не выполняются. А именно, мытье полов в подъездах, мытье панелей, уборка подвалов, ремонт балконов, дезинфекция, диротизация и так далее и тому подобное. Такая же жалоба поступила и от квартала службы народов 3. Жеківці виправдовуються грошей, що збирають від мешканців, найчастіше вистачає тільки на зарплатню працівників, але ще слід сплатити всі обов'язкові відрахунки. Отож на закупівлю матеріалів залишаються копійки. Да, можливо, не були не Але Ми все знаємо, що зараз діючий тариф не обосновані, тому що у ЖЕКа просто немає средств доказати ці услуги. Ми вибираємо що найважливіше. Из этих денег на что мы можем оказать услуги? Это проверка ДВК, оплата печника, вы сами понимаете, ремонт оголовка, э, тоже ремонт может быть кровли где-то. На что-то у нас, да, мы в полном объеме уже просто не можем оказывать эти услуги. Установлен порядок. Если потребитель услуг не согласен с тем, что ему начислили и считает, что услуга ему не была оказана, он обращается с заявлением для того, чтобы прислал представителя услуг своего представителя к нему домой. И выполняется акт претензии. Если не является представитель ЖЭКа, жильцы выполняют его самостоятельно и подписывают два жильца. И направляют в ЖЭК данной ситуации исполнителя услуг для перерасчета за неоказанные услуги. Все незадоволенные работой ЖЭКу могут попробовать обслуживать свое житло самотужки, утворивши ОСББ об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Надо жильцам нашим определиться, или ОСМД, или ЖЭК. Хочешь, не хочешь, надо что-то как-то определить. Если уже определились они работать с ЖЭКом, то значит надо находить какой-то компромисс. Согласны? Да, удорожание, да, услуги будут, вот, не будут, оказываться, есть вопросы. Но опять же, есть каждый дом, есть тариф на каждый дом. И каждый вправе собрать собрание, пригласить представителей ЖЭКа, или прийти в ЖЭК, допустим, или мы подойдем к ним, и обсудить, какие услуги они хотели бы получить в первую очередь на те деньги, которые они заплатили ЖЭКу. Коммунальные начальники кажут, Що відмовитися від більшості запропонованих послуг неможливо. 12 з них затверджені кабміном, а відтак вони обов'язково мають входити до переліку послуг все інше обговорюється. Якщо ви забажаєте, щоб замість підмітання підлоги віником прибиральниця мила її з водою, будь ласка, ось тільки це призведе до здорожчання послуги. А ще на це потрібна згода всіх мешканців будинку. Після вивчення думки споживачів комунальних послуг виконком прийме відповідне рішення: підвищувати чи не підвищувати тарифи в Лисичанську. Заступник міського голови Лисичанська Анатолій Калашник припустив. Цілком ймовірно, що витрати на утримання будинків та прибудинкових територій нестимуть паритетно, як самі мешканці, так і міська влада. Все-таки буде безусловно последнє буде засідання з полкома, будемо пропозиції, які поступили, але в той же время ну, по предварительні будемо так от, з обсуждениям. Я думаю, городської голова висказався, В того, что действительно все-таки, наверное, следует как-то и помочь со стороны исполкома, и со стороны всех, будем говорить, заинтересованных сторон, и небюджетной сферы, предприятия небюджетной сферы, все-таки часть, наверное, расходов мы брать на себя, часть расходов. То есть не доводить ее на сегодняшний день вот до, ну, будем говорить, до себестоимости, таким вот образом, да? с двух сторон. Останнім часом в країні поширилися випадки на сказ тварин. Усім відомо, що ця хвороба загрожує і людині, навіть з летальними випадками. Яка ситуація в Лисичанську? Чи можуть городяни спокійно себе почувати? Знають в управлінні ветеринарної медицини. Сьогодні у нашій студії головний ветеринарний лікар Геннадій Шпень? Чи є така проблема у Лисичанську? Ну к сожалению, проблема біженства це не скільки регіональна проблема, це проблема мірового масштабу. Достаточно сказать, что ежегодно в мире более 55 тысяч человек погибает, людей погибает от этого, ну, от этого заболевания. Более благополучно Европа. Но случаи бешенства часто возникают и у нас в Украине. В нашем городе последний случай бешенства был зафиксирован в 2010 году. Бешеная лисица забежала и на частный двор и покусала собак. Ну, были проведены все мероприятия, необходимые в этих случаях. Грача был локализован. И ограничения, был наклад, наложен карантин на определенную часть города. На сегодняшний день все ограничения сняты. И в этом году случаев бешенства и в 2011 у нас в городе зафиксировано нет. Но, к сожалению, ситуация усложняется с каждым днем. Почему это происходит? Основным источником этого заболевания является красная леса. Ее популяция должна быть контролируема. Ее контролируют охотники и рыболовы, есть такая организация. У нас, к сожалению, нет ни своих охотничьих угодий в городе Лисичанске, ни общества такое, ну, Попаснянское. Мы неоднократно обращались туда с просьбой привести популяцию лесы в прилегающих лесах и территориях города к норме. Норма — это две леса на 100 гектар. Ну, явно, что ее больше, поскольку таксация явно не ведется. Здесь у нас ну, в пригородных лесах этих лесополосах. Но забегают лисы, люди видят, люди обращаются. В связи с этим у нами было в этом году получено 300 доз параральной вакцины, так называемой, которая скармливается, ну, раскладывается приманки в лесополосах, и лисы их поедают. И в связи с этим вакцинируются. Ну а также нашими сотрудниками проводится подворный обход и прививают животных против бешенства. Насколько эта хвороба небезопасна для людины? Ну, для людей опасность здесь какая. Если возникли уже, если человек заболел, возникли клинические признаки, лечения нет, человек погибает. Поэтому единственный метод спасения для людей – это профилактика. Профилактика заключается в чем? Если животное нанесло покус, либо ну, там, даже на рану попала слюна от больного животного, то человек, естественно, заболеет. Нужно немедленно обратиться при получении покусов, царапин каких-то от животных к врачам, в медицинское учреждение. А далее там все расскажут, то есть там скажут, куда обратиться, куда доставить животное. Животное нужно доставить в ветеринарную ветеринарное учреждение, причем не в частное, а только в государственное учреждение. Там специалисты, уже врачи дальше примут все необходимые меры. То есть если животное погибнет, мы отправим его на экспертизу. Если это животное живое, мы его будем карантинировать. У нас все условия для этого есть. Есть клетки, есть вольеры. То есть понаблюдаем за животным, выдадим справочку. Если все нормально, все нормально. Но ни в коем случае нельзя не обращать на это внимание, если получил человек покуску. То есть это опасно, если уже человек заболеет, его уже никто не спасет. То есть нужно получить, если есть животное, в ветеринарную клинику доставить в государственную, там за ним понаблюдают и будет все нормально. Либо получить антирабическую помощь в медицинском учреждении, если животное невозможно предоставить. Вот такие мероприятия должны провести люди. А все владельцы животных обязаны по закону, в гуманном обращении с животными, Каждый владелец животного обязан предоставить свое животное в клинику ветеринарную для проведения вакцинации. По крайней мере, против бешенства в государственном. Это бескоштовный процесс? Да, процесс вакцинации бескоштовный. Вакцина бесплатная, скажем так. Стоимость шприца возьмем. Если владелец придет со своим шприцом одноразовым, вопросов нет, мы привьем его шприцом. И если он хочет получить регистрационное удостоверение, регистрацию, то, что обязывает на сегодняшний день ну, делать закон. К сожалению, раньше мы это выдавали бесплатно или там символическая плата была. Ну, за регистрационное удостоверение, то на сегодняшний день паспортизация регистрации животных, согласно постановлению Кабмина, 51 гривна будет стоить. Но это по желанию. Никто не заставляет. Мы не вправе заставить человека зарегистрировать. То есть, чтобы сделать отметку о том, что животное привито, нужно иметь паспорт. Вот этот паспорт стоит 51 гривна. Поэтому вот такая ситуация. Но если у человека нет этих денег, пусть приходит. Мы привьем просто сделаем прививку против бешенства, он будет спать спокойно. Дякуємо вам за информацию. Турбуйтесь про своих тварин и бережите свое здоровье. А мы продолжим наш выпуск новин. Свята продовжуються. До 18 січня тривають так звані святки, які розпочалися з Різдва Христового. У православних християн з Різдвом пов'язана велика кількість традицій і обрядів. Приміром, у свято Митрофановській церкві учні церковно-приходської школи традиційно прославляли новонародженого Христа піснями. Ці дні не завадили продовжувати роботи із розпису стін та стелі у храмі Блаженного Матрони Московської. Незабаром храм матиме зовсім інший вигляд, а на сьогоднішній день завершується тільки перший етап розпису. Із першим кроком входу у храм одразу бачиш перетворення білих стін у сюжети із зображенням святих. Над площею майже у 18 квадратних метрів спеціалісти працюють вже два місяці. Набагато більше часу зайняло виготовлення ескізів, за якими художники втілюють у життя побажання теорії Андрія Павленка. Сюжети підбиралися мною, як традиція, як кожен іконописний сюжет. он напоминает нам о каком-то событии, связанном с историей храма или с историей города, где находится этот храм. Я подобрал два сюжета Воскрешение праведного Лазаря, потому что у нас именно передача этого храма назад в Лона церкви была накануне в Лазаревой субботы. И как раз надо было вот изобразить Лазарево воскресенье. Да, как бы и напоминаю о том, что здесь когда-то советский период, когда храм был закрыт, был морг. Мы напоминаем о том, что то, что мы исповедуем Церкви Православной, что мы чаем воскресение мертвых и жизни будущего века. А Господь с воскрешением Лазаря общее воскресение уверял. Поэтому вот и решил остановиться на этом сюжете, остановиться на успении Матери Божией, как она является первой предстательницей за нас, пред Богом. И остановился я на изображении архангелов, как они являются первыми молитвенниками, первыми с слугами у нас пред Богом, которые молят за нас, которые нас охраняют, и саму блаженную Матрону Московскую, которого храм освящен, и, велик... и праведного Артемия Веркольского, потому что благодетель, который большую часть работ здесь профинансировал, у которого была идея реконструкции этого храма, он носит имя Артемий. Це як його небесний покровитель, і храм был освящено в День пам'яті святого праведного Артемия Веркольского. Розписом храму блаженної матрони Московської займається родина Шевченків із Харкова Микола та Світлана. У обох за плечима Харківська художня академія та досвід роботи, завдяки якому малюнок з ескізу майстри переносять на робочу поверхню без попередніх нарисів. Матеріал ми використовуємо натуральні мінеральні пігменти, то тобто це земли, камни. И в качестве связующего это силикат, жидкое калиевое стекло. То есть на сегодняшний день это самая такая передовая технология, то есть, которая максимально приближается к фреске. И в то же время она очень устойчивая к атмосферным воздействиям, вплоть до того, что даже можно на улице делать эти росписи. Фарби, якими користуються художники, мають дві складові. Сучасна це рідке скло та давня порошки різного кольору. Саме завдяки такому складу фарби не втрачають своїх якостей та можуть використовуватися для розпису як внутрішньої, так і зовнішньої поверхні стель храму. Термін служби таких фарб не обмежений, тому розпис зможе дивувати та зачаровувати фресками у візантійському стилі не одне покоління християн. Мы планируем расписывать весь храм. Уже мы составляем эскизы по росписи. У нас планируется на южной стороне столпников изобразить Симеона столбника, Даниила столпника, изобразить учителей Церкви Христовой, которые были гимнотворителями, то есть которые составляли божественные службы, песнопения церковные, это Иоанн Дамаскин, Сафроний Иерусалимский. В алтаре планируется изобразить Тайную Вечерю вместе с литургистами Василием Великим, Иоанном Златоустом, Иаковым Братом Господним и Григорием Двоесловым. И планируется также на своде храма Повністю і англійський собор. Труд не довгий, як ні одного дня, ні однієї. Я думаю, що можливо, бути в течение того року ми завершимо розписи. Ну, а там, як Господь управлять, на всю його волю. Наш інформаційний випуск завершено. Я з вами прощаюся до наступного тижня. Нагадую, що ви зможете дивитися наші новини на веб-сторінці, адресу яку зараз бачите на екрані. До зустрічі.